Да, спасибо. Спасибо. Матфея 5 глава, Бралоша, пожалуйста, мы считаем. Матфея 5 глава, 1 по 6 стих. Да. Увидев народ, он зашел на гору, и когда сел, приступили к нему ученики его. И он, отверзши уста свои, учил их, говоря: «Блаженны нищие духом, ибо их есть Царство Небесное. Блаженны плачущие, ибо они утешатся. Блаженны кроткие, ибо они наследуют землю. Блаженны алчущие и жаждущие правды, ибо они насытятся». Аминь. Аминь. Душе Твой, благослови Твое Слово. Мы просим Тебя во имени Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Братья, я хочу, чтобы мы посмотрели 6 стих. Это стиха Бог расположил в моем сердце, чтобы я поделиться с вами в нашей урок сегодня. Еще раз читай 6 стих. Блаженны алчущие и жаждущие правды, ибо они насытятся. Вот. Бог обещает, что любой человек, который будет иметь чувство жажды, чувство голод к праведности, Бог обещает, что такой человек сам Бог будет наполнять. Это больше обетование. Потом Бог говорит, что блаженный человек, который жаждущий. Братья, сегодня я хочу делиться с вами чувство жажды к праведности. И, братья, всегда есть очень люди всегда говорят, что мы всегда будем грешить, мы не можем освободиться от греха. То есть, знаете, почему люди всегда говорят? Человек, который не имеет жажду к праведности, у него нет чувства к голоду. Быть таким Бог хочет, видя его, он всегда будет грешить. Понимаешь, человек может всю свою жизнь ходить собрание, каждое воскресенье, каждый раз ходить. Может быть, тебе надо помочь? Окей. Человек может всю свою жизнь, 20 лет, 10 лет, 15 лет, 30 лет, ходит на собрание. Я не говорю православный церковь. Я говорю баптистский или собрание, где слушает Библию, да? Где слушает проповеди, да? И человек может всю свою жизнь ходить в такое собрание и все равно грешит. Вот причина почему это? Потому что когда человек не имеет жажду, у него нет чувства голода к праведности, да, он всегда будет грешить. Но когда ребенок родился, да, если он родился, новый ребенок родился, ему надо помощь, правда? Если ребенок родился, его надо ухаживать, да, он может покакал. Если ребенок покакал, да, это нормально. Ты его, папа, мама помогает. Но когда ребенок уже 20 лет, да, он еще какает на кровати. Что мы его называть? Засранец. Это уже... Это уже не то. Вот уже самое духовное. Когда человек недавно покается, да, можно еще понимать его характер, его чувства, как он говорит, потому что недавно он родился выше, недавно он познал Бога. А когда человек уже 20 лет ходит в церковь, когда уже 10 лет, но он еще какает, как ребенок, он еще раздражает, он еще его поступок как неверующий, то знаешь, что это человек, его проблема, духовная проблема. Почему такие люди есть? Потому что они это не понимают, что никто не совершен. Никто не родился бессовершенным. Мы все родились грешниками. Все. Но когда мы придем к Богу, когда мы получим покаяние, когда мы покаемся свои грехи, что Бог хочет делать нам? Бог желает, чтобы мы имели жажду.
Бог, Дух Святой пришел в наше сердце, Дух Святой живет в наше сердце, Он дает нам жажду, чтобы у нас было жажду к праведности. И когда это работа Святого Духа, и когда ребенок, когда человек, который родился недавно, родился свыше, человек, который недавно покаялся, человек, который недавно Бог его избавит от наркотики или из греха, да, он получил мир от Бога. Что Дух Святой делает с этим человеком? Дух Святой дает ему жажду. Он создает жажду в его сердце. И этот человек, у него желание Божье познать Бога. Желание читать Слово Божие. Желание, у него страсть к праведности. У него Бог убирает эту страсть к греху. Страсть, которую он имел раньше. Страсть к наркотики. Все грехи, которые он делал раньше. Да? Дух Святой убирал эту страсть. Но Дух Святой поменял. Он дает ему другую жажду. У него есть жажда, чтобы Божье познать Бога, чтобы Божье познать Христа. Поэтому Иисус сказал его слово, что блаженным человека, который имеет страсть, имеет жажду, у него голод, у него постоянно голод к праведности. Братья, давай мы посмотрим наше тело. Если тело человека не хочет кушать, тело человека всегда имеет жажду кушать, правда? Да. Голод, он всегда голодает. Если человек не затрахивает, или правильно сказать, да? Не завтрак? Да, не завтракать утро, да? Потом обед не завтракать, да? Что желудок будет ему сказать вечером? Желудок уже будет... Хочет кушать, говорит, слушать, ну, я еще понял, утро я не кушаю, днем я не покушаю, но надо кушать. Но вот, когда наше тело хочет кушать, да, что мы делаем? Мы даем ему кушать, он кушает. Наше тело не только хочет кушать, наше тело хочет пить, да. Постоянно мы пьем. Тело нуждается в вода. Почему тело нуждается в вода? Потому что он хочет это. Это не потому что мы хотим, но наше тело, наша система, работа сюда, наше тело, что тело всегда хочет пить, тело всегда хочет кушать. Вот такое тело, мы можем говорить, что он здоровый тело. Мы можем говорить, человек, который имеет жажду кушать, да, пить, это значит, человека, он здоровый человек. Но давай мы представляем себе, если человек больница, да, человек лежит на... Он у нас лежит. Он не хочет кушать. Да, вот видите, да, он не хочет кушать. У него нету жажды кушать, нету. Почему он не хочет кушать? Потому что он больной. Ты видел? Да, я видел, он физически он больной. Поэтому он не хочет кушать. И когда человек не хочет пить, не хочет кушать, то куда его отправить? В больницу. Почему надо отправить? Потому что это не нормально, когда человек не имеет жажду к питанию, не имеет жажду пить воды, да? Но давай мы представляем себе, если человек не будет пить, у него нет жажду к пищу, у него нет жажду пить воды, да? У него нет желания кушать долго. Что может случиться с этим человеком? Он будет умереть. Поэтому мы можем говорить, что человек, который еще умер, да, у него нет жажды пить вода, нету голода, чтобы он покушать. Даже труп человека, который еще умер, да, если ты будешь готовить пицца, курица, но он ничего не чувствует, он ничего не хочет, потому что он еще мертвый. Братья, это то, что происходит, то есть духовно. Я пытался вам объяснить, то, что мы говорим физически, то есть самое духовное. Когда человек покается, да,
Откуда, когда человек покается? Почему человек говорит, что я больше не могу грешить? Я постоянно буду грешить. Мы не можем освободиться от греха моих. Я не могу освободиться от моей гордости, от моей ненависти, от моей остальных грехов, которые он делает. Он ходит в церковь, но он не может освободиться. Вы знаете почему? Потому что это такой человек, когда он больной духовно. Почему он больной духовно? Потому что у него нет жажды к праведности. Вы поняли причину? Да. Вы поняли причину? Вот причина, почему человек, у него нет желания читать Библию. Он вставал утром, куда его сердце идет, его сердце, его мысли на другое место, но питаться на Библию, читать Слово Божье, у него нет желания. Потому пока не буду говорить, что слушай, у нас графика, нам надо читать Библию. Тогда он возьмет Библию, он старался его читать. Почему он старался его читать? Потому что по графике, потому что это надо. Не потому что он хочет. Но признайте, когда человек больной, да, ты его составляешь, да, кушать, на, давай кушать. У него нет аппетита кушать. Я не хочу. Вспомни ребенка, да, когда он больной, да, ты питаешься ему кормить, он не хочет кушать. Вы знаете, братья, почему человек не хочет кушать? Потому что он больной. И то же самое бывает. Дальше человек, который не покается, человек, который еще не познал Господа, человек, который еще не покается своих грехах, да, ты ему сказал, давай мы читаем Библию. У него нет желания, человек, который еще не покается своих грехи, у него не будет желания за праведностью. Нету. Человек, который не покается, у него другое желание, у него другой приоритет, у него другие мысли, у него другие... Понимаете, человек, который не покается, что он думает только о земном. Человек, который не покается, если он потребляет наркотик, куда его мысли только на наркотик. Он питался в его наркотик. Если алкоголик, он питался на алкоголь. Он вставал утром, что он ищет, где можно пожрать алкоголь. Да. Я видел одного человека вчера, в прошлом году такой здоровый, даже здоровее, чем брат Саша. Брат Сережа, да, брат Сережа, такой здоровый, да. Я его видел вчера, он такой похудел, пьяный. Сережа, когда пьяный был, тоже, наверное, не такой здоровый. Понимаете, он похудел, такой страшно похудел. У него даже нету ничего кушать. Он говорит, можно мне купить колбасу? Но я посмотрел его, тоже воняет, только алкоголь. So, я пошел купить ему, потому что я вижу, что ему это надо. Но понимаете, почему он пьет? Потому что у него страх к алкоголю. У него нет страха к праведности. Братья, когда человек не знает Бога, когда человек любит деньги, да, когда человек его сердце деньги, поэтому Писание говорит, сердце любви, да, он любит страх к деньгам. Он никогда не будет ищить праведность. Потому есть причина, почему люди не ищут, почему люди грешат. Люди грешат, первый, потому что если они еще не покаются. Второй, люди грешат, потому что они уже духовный больной. Когда человек духовный больной, что я имею в виду духовный больной, человек покается раньше, да. Он уже ходит в церковь, но за процесс, да, он потерял желание к праведности. Он потеряет это желание к Богу. У него другой приоритет. Не Бог. Давай я хочу вам показать пример из Писания. Человек, который он был с Иисусом. Но представляй себе, как можно человек быть с Иисусом, да? 3 года половина. Но он все равно вор. Понимаете? Он был с Иисусом. Он слышал проповедь Иисуса. Давай мы открываем ваши места. Почему? Просто приоритет наш, понимаете, братья, наша жажда к жизни, да? Если человек потеряет жажду к Богу, да, у него будет жажда к другому. Вот, Иуда Искариот, он был апостолом.
Я хочу бы посмотреть, что Иисус делал Иисусом. Давай посмотреть, что Писание говорит. Давай мы откроем нашу Библию вместе. Лука. Девятая глава. Первый стих. Можно читать. Созвав же 12, дал им силу и власть над всеми бесами и врачевать от болезней, и послал их проповедовать Царствие Божие, исцелять больных. А кто это людям послал, Иисус послал? 12 12. А кто эти 12? апостолов. Апостоли. Там было кто? Иуда Искариот. Да, и имел власть тоже Иуда Искариот, он имел власть, Иисус дал ему власть, изгонять бесов, чтобы выгонять бесов, лечить. чтобы лечить людей. Да. Понимаешь? Как сегодня люди делают? Есть пасторы, которые может иметь власть, как Иуда Искариот. У них есть помазание, они говорят помазание. Их приоритет выгонять бес, исцелять людей. Вот это то, что они проповедуют. Это то, что самое главное в их служении. Иуда Искариот тоже был таким человеком. Но давай мы посмотрим, что Писание говорит. Иоанна 12 глава, 5-6 стих. Иоанна 12 Евангелие Иоанна, 12 глава, 5-6 стих. Нашли? Да. Для чего бы не продать это мира за 300 динариев и не раздать нищим? Сказал же он это не потому, что заботился о нищих, но потому, что был вор. Он имел при себе денежный ящик и носил, что туда опускали. А кто это? Иуда. Иуда Искариот. Братья, вы точно понимаете, что если наше сердце не будет жажду к праведности, наше сердце будет жажду к другому. Вот Иуда Искариот, он был один из 12 учеников. Он видел все чудеса, которые Иисус делал. Он знает, кто Иисус есть Христос. Но, одна проблема, но у него сердце живет деньги. Иуда Искариот, у него жажду к деньгам. Да. А почему он станет банком, он понимаешь, когда Иисус